Доброе утро, первое утро в Казахстане, в Алматы. Едем. Вот тетя Наталья, вы, наверное, некоторые помнят ее. Мы искали в канале родственников в Якутии. Нашли очень быстро в Нюрбе, в Чапанде. И она в этом году собирается ехать туда погостить тоже. Так что связь держит с родственниками. Так что все хорошо. А вот ее сын Илья, да, вот вчера встретили. Сейчас вот едем, скажем, по делам, по городу. Так что началась казахская, алматинская история на недельку. Мы хотим начать с поздравления, вернее, с приветствия для наших братьев, гостей из республики Саха. Как говорится, Нурын Нургы. Сактау, Сактау. да. А так, родом из России, да? Да. Ага. Да, Откуда? Ставрополь? Астрахань. Астрахань. Ну, Ставрополь, можно тоже говорить. Армаха, Семипалатинск, Семипалатинск. Красноярский жил там недалеко от тебя тоже. Ага. Красноярск Сибирь, много, Сибирь. Ачинск, Красноярск. Да. У меня отец просто был сверхсрочником, поэтому мы катались за ним. Ага. Я сам алматинец, но я везде жил, везде. Ты сам алматинский, но везде жил. Кирюха, Да, я сам с Душанбе, мы в 90-е годы сюда приехали. Душанбе, Таджикистана? Да, Таджикистан. Да. Уже, можно сказать, Алматы. Марик тоже местный отсюда. Режиссер, да. Местный алматинский, да, это звукач этой группы Сайбан Бренд, да? Илья Сайбан Бенд. тоже. Илья, это вот. И как-то вы все собрались, и вот так очень красиво все поете, оказывается, да? А вот эти песни якутские, когда успели выучить? Мы где-то недели где-то примерно, потому Да, что долго. язык очень сложный. Но Ну, она похожа, но сложно, да. Классно, Но очень классно, красивый, классно спели, мелодичный да. там, да. Я Я раньше кайфанул. мы никогда не сталкивались с Да, этим, да, да. да, и Язык нам всем мягкий. понравилось. Он мягкий, да. я уже ребятам рассказывал про песни вот Иола, ну, вот историю его рассказал уже, он молодой парень, умер в молодости от болезни, от рака, очень много песен оставил. А вторая песня это Киджа, ну, уже ребята знают, оказывается, он это тоже сейчас популярный певец. Так что молодцы ребята, Ушкен Рахмет. Добрый вечер. Да. Страна, да. Сейчас едем, куда едем? Едем в обсерваторию. Едем в обсерваторию. Едем в обсерваторию. Прямо по Фурману. Прямо по Фурману. Фурмана, Назарбаева, прямо туда. Базажов. Изучают космос. У нас два основных направления: теоретическая астрофизика и наблюдательная астрофизика. Мы относимся к наблюдательной, потому что мы не только там наблюдаем, обрабатываем свои данные. Вот тут, оказывается, уже делегация стоит, а мы это... И наша делегация заходит. Вот обучает материал какой-то, это, да? Звездный. А мы наверх поднимаемся. Перед вами находится минисковый телескоп системы Максутова. Был он построен специально для нашей обсерватории в 1949 году. Вечерняя Алмата, вот, из обсерватории. Смотрим звезды через телескоп. Температура высокая, 8000 градусов. Тут очень грамотно рассказывает парень, астроном. Если низкая, то есть 2000-3000 градусов. Цвет, наоборот, будет... Так, мы сейчас находимся в Алматинской обсерватории. Вот Кана нас пригласил, сначала пригласил нас на свое выступление в ресторане, посидели, послушали выступление, он нам якутские песни пели, очень красиво, очень хорошо со своей группой, командой. Потом пригласили нас сюда, договорились поздно вечером, чтобы нас тут ждали, принимали, и поэтому Кен Рахмет, Канату и его друзьям. Тебе тоже, брат, спасибо. Да, вот такой вот бандуру увидел, да, и через телескоп я ни разу в жизни никогда не видел звезды, а сегодня в Алмате все это увидел, поэтому очень много информации рассказал нам этот парень Аслан. Аслан, да, который здесь работает, наш сотрудник, и все четко рассказал, и очень много всего знали, и все чуть не стали астронавтами, короче, астрономами. Супер, давайте встречу. Я тебя сделал так, видео фронтальное такое.
Так, это получается здание вообще советского времени осталось. Видите, как все построено. Какой комнат? Все раритетное. Борис, Вот, покажи, Его сейчас рассмотрим. звездную систему покажи. Солнечную систему, да? Карта звездного неба, да? Да. Почему вы так думаете? Смотрите, все, там вот это все обучается, изучается, это все бюджетная организация, Казахстан финансирует, оплачивает работникам, сотрудникам зарплату. Не факт, что это обучали, чтобы в мире все жили Сталь же он из безопасности, чтобы все знали, как куда что Сталь, двигается. наоборот, жестко. Да. Здесь можно, да, тоже? Кстати, наша полярная звезда, да, у нас по-нашему будет Чолбон, а по-казахски будет Чолпан, да? Шолпан. Шолпан, ну, почти одно и то же. Шолпан, да, будет? Да? Шолпан. По-нашему, гость, когда приехал, у них был Чолпон, да? Чолбон, да. У нас Северно-полярная, да? Прям у нас здесь журнал Чолбон есть, потом детская песенная, музыкальная есть этот фестиваль есть, короче. Да, там никого нет. Нет, полярная звезда называется. Полярная, да? Гран-при, Это полярная звезда, там лауреат Евросетии, полярная звезда и так далее. Это, ну, республиканское такое тоже большой статус имеет, короче, вот этот фильм. Так что у нас эта звезда, большая звезда, очень уважаемая, короче, Это звезда. Сихоте-Алинский метеорит. Так. То есть Приморском. Железо. Я же тебе объяснял, в чем То есть разница металл. между железом и сталью. Это, железо. считайте, вот Ну, железо. Это мягкое. Это самое чистое железо, которое есть на Земле. То железо, которое мы получаем, ну, Из вообще, руды имеется. в какой, виду. да, из руды. Это не самое чистое Да. железо, потому что он в кислороде был, то есть лучше всего через медь проводимо сделать. То есть Нет, имеется в виду, что Получается, это гораздо астероид, больше. который упал на нашу землю казахскую. Метеорит. Это вот так маленький кусочек, Метеорит, весит конечно, 17 да, но оно килограмм. падает очень редко. И можно вот так. поэтому нужно не привозить его, не чтобы он Как под ощущение? воздействием, Вообще, когда через слои атмосферы не межкосмическое ощущение. разрушался, а его чисто Знаменитый. Так, это получается сувенирная лавка, у них про звездную тематику, короче. А тут литература. Это продается, да, получается? Вот такие вот наши вот белки, моменты, все. Курсы. А нет, это белки. Сувенирчики, да, которые? Да. Вот получается космонавтики. В Казахстане же, кстати, есть космонавт, да? Космонавт же есть? Да? Знаменитый же есть космонавт. Бакиров, Мусабаев, еще один космонавт, вот последний, который летал. Забыл, как его. Несколько космонавтов, короче, летали, да? Мгм. Трамплин. Так, вот поднялись на трамплин. Это здесь получается, где Надо было взять, да? прыгают эти. Где прыгают, короче, горнолыжники прыгают, да? И вот, друзья мои, перед нами вся прекрасная Алмата. Вы только посмотрите на это зрелище. Вообще ошеломляющий вид, хочу сказать. Вот здесь получается два трамплина, большой и маленький, и этот вот подъемник, да, на него, механизм подъемника. Вот трос пошел туда. Да, базар жох. Вот с нами группа Сайбан Бенд, вот их солистка Карина, и вот Кана, и их гитарист, мой знакомый, и вот вместе с ними отдыхаем. Вообще нет слов, хотя слова есть, но эмоций много. Вот вчера купил этот в обсерватории, в космическом вот этом звездном центре, вот такой красивый браслет со знаком стрельца. Выехали в город, скоро в горы должны поехать. Аскарага должен подъехать. Сейчас по делам пойдем, деньги обменяем туда-сюда. Так, мы пока ждем Аскарага. Тут я решил показать вам казахский тенге. Получается вот 10 тысяч тенге. Вот эта купюра признана самой красивой купюрой в мире и получила какую-то премию. А тут перевод, оказывается, есть сзади, да, 10 тысяч тенге. А с этой стороны показался онман. По-нашему будет вон мың тенге. Вон. Ну, вон тренчер.
Это 2000 и 2000 тенге. Сзади тоже на русском. Ну, у всех перевод есть. 1000 тенге. Вот достопримечательности Казахстана везде нарисовано. И 500 тенге. 500 тенге. Тут еще, получается, должна быть 5000 тенге и 20 тысяч тенге. И 300. И 300 тоже есть. 200. Я кажется. Аскар ага подъехал. Давно общаемся с ним. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Едем обедать. Потом поедем на горы. Так, вот заехали обедать в ресторан Нават. Илья, Аскар ага. Это вот Сергей, наш земляк, который живет в Алматы. Сколько лет уже живете? Довольно давно. Довольно давно. Он как здесь самый главный из Якутии. А вот этот казахский, немецкий казах. Казахский немецкий, немецкий казах, да? Так, и что это вот нам подали? Жаровня, мясо. Мясо. Много мяса. Все, а с боссом. Как называется, говорит? Арат-Жорга. Черный, да. Ну, я понял. Это человек, который сидит на лошади. Он показывает. Вот, вышли из ресторана, и вот такая вот красота. Лес, машины, люди ходят. Все зелено. И машины, они там с маленьким пробегом. Все это. На рейс смотрят. Который на рейс подсмотрят. 3 часа пообедали. И едем. Где? Чембулак едем. Никогда так, ну не тоже никогда, давно так не наелся, прям жестко накормили меня. Это хорошо. Вот, подъехали на подъемную станцию, сейчас вот на таких фуникулерах поднимемся. Вот туда поднимемся. Прям очень много туда-сюда гоняет вот. Вот с агашками. Сакен тоже блогер, вот камеры включился. Да. У него камера круче, чем у меня. У него еще этот, как его? Дрон есть еще у него? Да, сейчас дроном полетим. Тоже, да? Да. Потом дашь мне этот кадр? Конечно. Его можно, а дальше уже нет. Да, вот подъехали на подъемную станцию в Чембулак.
Сейчас поедем на фуникулерах. Вот туда. Вон туда. Вон туда поедем сейчас. Где облака, где снег. Короче, сказали, что этот фуникулер поднимается только до 5:30, поэтому мы опоздали. И вот на машине поднялись на Медео. А Шимбулак поедем в другой раз, в следующий раз. А где эта надпись? А это какой?